Привет, меня зовут Лена. Я готовлю ПП-десерты без сахара. Сегодня покажу вам, как приготовить очень вкусный торт Рафаэлло без лактозы. Этот тортик уже есть на моем канале с рикоттой в составе. Он очень вкусный и собрал огромное количество восторженных отзывов. Но я знаю, как много людей вынуждены отказаться от молочных продуктов, поэтому решила приготовить его безлактозную версию. Этот Рафаэлло еще более кокосовый, очень нежный и очень вкусный. Для теста нам понадобится 40 грамм миндальной муки. Я сразу соединяю сухие ингредиенты в сите, так как их обязательно нужно будет просеивать к остальным ингредиентам. И 35 грамм кокосовой муки. Можно использовать и кокосовую стружку, и мелко дробленый миндаль, тоже все получится. В чашу для взбивания отделяем 2 белка. Желтки от них сохраняем, они нам понадобятся для крема. И еще 5 крупных яиц. К яйцам добавляем секретный ингредиент – 1 грамм ксантановой камеди. Это натуральный ингредиент, к которому я рекомендую присмотреться всем, кто готовит ПП-десерты. Он поможет стабилизировать белок, и уже не обязательны такие ингредиенты, как эритрит или сироп. Расход у камеди, как видите, минимальный. Если у вас ее нет, то обязательно добавьте к яйцам 80 грамм натурального сиропа, меда или пудры эритрита. Если вы добавили один из этих сахарозаменителей, то вам больше не нужно добавлять сладости. А если вы использовали ксантановую камедь, то добавляем подсластитель. И половину чайной ложки соли. Приступаем к взбиванию. Для устойчивого результата яйца нужно взбивать достаточно долго. Это может быть и 10, и 12 минут. Ориентируйтесь не на время, а на результат. Должна получиться очень пышная, абсолютно гладкая масса. Видны устойчивые пики. И даже когда вы видите такой результат, лучше повзбивайте еще 1-2 минуты. Это не белки, которые очень легко можно перевзбить. Поднимаем венчик и видим, что масса абсолютно устойчивая и плотная, неподвижна при повороте чаши. Небольшими порциями всыпаем сухие ингредиенты. И вмешиваем их аккуратными движениями лопатки снизу вверх. Если яйца были бы недовзбиты или вы не добавили камедь, эритрит или сироп, то при добавлении таких видов муки взбитая масса сразу бы осела и коржи бы не получились. А с соблюдением всех нюансов у нас получается потрясающе пышное мягкое тесто. Выкладываем его на противень. Один противень заполняем максимально. Слой примерно 1-1,5 см. Второй противень я заполняю так, чтобы хватило на 2 коржа диаметром 16 см. Отправляю коржи выпекаться в разогретую до 170 градусов Цельсия духовку на 15 минут. Через 10 минут выпечки я меняю коржи местами, чтобы они пропеклись равномерно. Для крема нужно замочить в 36 граммах воды 6 грамм желатина. Оставляем желатин набухать по инструкции. Нам понадобится 2 желтка, которые остались от коржей, и 500 грамм кокосовых сливок. Небольшую часть сливок добавляем к желткам и тщательно перемешиваем венчиком. Остальные сливки переливаем в сотейник и нагреваем на плите, но не кипятим. Вливаем к горячим кокосовым сливкам желтковую массу, тщательно перемешивая венчиком. Отправляем эту массу на плиту и доводим при постоянном помешивании до 82 градусов Цельсия. Как видите, крем совсем немного загустел после уваривания. Именно до этой консистенции нужно его довести. Но отследить ее непросто, а если переварить, то крем может свернуться. Поэтому очень рекомендую воспользоваться термометром, если он у вас есть. Прямо в горячий крем добавляем разбухший желатин. Тщательно размешиваем его до полного растворения. Добавляем подсластитель по вкусу и натуральный экстракт ванили. Также размешиваем. И крем готов. Оставляем его остывать до комнатной температуры. Готовность коржей можно проверить деревянной зубочисткой. Она должна выйти сухая. Вырезаем из меньшего коржа 2 круга. Один круг диаметром 16 см по размеру формы, а второй круг чуть меньше. Для этого можно использовать любой круглый предмет нужного диаметра. У меня это небольшое блюдце. Диаметр примерно 14 см.
Из второго коржа вырезаем небольшой круг и полосу шириной примерно 5 см. Я всегда вырезаю пошире на всякий случай, но излишки всегда остаются. И из свободных кусочков тоже вырезаем, сколько получится. Это будет продолжение полосы. Сейчас будем собирать, и вы увидите для чего. На подложке стоит кольцо диаметром 16 см. Внутрь выкладываем ацетатную ленту. Капаем немного крема на подложку, чтобы зафиксировать торт. Выкладываем вниз самый большой круглый корж, а вдоль бортика по кругу выкладываем полосу. И все дополнительные кусочки. На самом деле в этом торте бортики можно сложить из любых кусочков, даже неправильной формы. У меня вот такие небольшие кусочки, и из них выкладываем полностью бортик. Общая длина полосы у меня получилась 47 см. Бортик должен плотно соприкасаться с нижним коржом. Пропитывать эти коржи не нужно, они очень мягкие сами по себе, и еще дополнительно пропитаются от крема. Выливаем половину крема. Он к этому моменту уже должен быть комнатной температуры. Выкладываем второй корж. Аккуратно выравниваем его, чтобы он ровно лежал. Это проще всего сделать, надавливая на выпирающие части. Так как крем жидкий, он под давлением перетечет туда, где есть ямки, и корж выровняется. Сверху выливаем вторую часть крема и выкладываем третий корж. Накрываем торт пищевой пленкой и отправляем в холодильник как минимум на 5 часов. Когда торт настоялся, снимаем пищевую пленку, кольцо и ацетатную ленту. Срезаем излишки коржа сверху. Они очень вкусные, и можно их промазать теми же кокосовыми сливками. Будет еще и мини-торт. Для покрытия торта я буду использовать взбитые кокосовые сливки. У меня сливки жирностью 24%. Сливки для взбивания обязательно должны быть холодными. Сразу скажу, что у меня не всякие кокосовые сливки получалось взбить. Предлагаю в комментариях делиться марками кокосовых сливок, которые всегда хорошо взбиваются. Взбиваем до состояния пышности. Получается очень мягкий и нежный крем. В холодильнике он станет плотнее. Наносим крем на торт. Я не пользуюсь кондитерским мешком, наношу лопаткой, потому что у меня очень тепло в помещении, и я чувствую, что сливки и так немного нагрелись. А если я буду держать кондитерский мешок в теплых руках, то они могут вообще подтаять, и тогда у них уже не будет этой пышности. Но можно и воспользоваться кондитерским мешком, особенно если у вас есть время подержать сливки в мешке в холодильнике. Из такого крема можно и розочки сделать на торт, будет очень красиво. Выравниваем торт. Я буду посыпать его кокосовой стружкой, поэтому не стремлюсь к идеальной ровности. Для посыпки торта желательно подставить снизу противень, так как стружка точно будет сыпаться. Сбоку аккуратно прижимаем стружку рукой. Сверху у меня будет декор, поэтому я посыпаю только каемку торта и его середину. А те места, где будет располагаться декор, оставляю необсыпанными. В качестве декора у меня просто кусочки кокоса. Как вариант, можно использовать конфеты Рафаэлло или Баунти, рецепты которых уже есть на моем канале. Можно в некоторых местах выложить кокос вторым слоем. Так декор будет выглядеть более объемно. А чтобы эти кусочки держались и не падали, рекомендую их приклеить с помощью геля на желатине. Его простейший рецепт напишу в описании под видео. У меня, к сожалению, сегодня не нашлось листиков мяты, но они будут просто прекрасно смотреться в таком декоре. Вот такой простой и красивый тортик получился. Давайте его разрежем. Он очень мягкий и нежный. Немного необычный разрез за счет коржа сбоку. Это очень вкусный торт, насыщенно кокосовый. Миндально-кокосовые коржи мягкие и пропитанные, потрясающе нежный кокосовый заварной крем внутри и воздушные кокосовые сливки снаружи. Великолепное сочетание кокоса и миндаля со сливками и ванилью, которое подарили нам известные конфеты, воплотилось в этом полезном торте. Спасибо за лайк, готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными десертами. Пока!